Молодой парень, но у меня много флекса. Мне нужна сука безработного рефлекса. Мои глаза горят и многие хотят погреться. У меня есть птички, мой лопатник это клетка. В Москве я знаю все, как будто мы живем в деревне. У меня есть связь, я как кольцевая ветка. Не употребляю, но у кореша есть ешка. Ты о чем подумал, говорю о Мерседесе. Сука, ну-ка падай на меня, бухай. Посиди подольше, если ты хотела слушать. Все эти шестерки понимают, что мы тузы. Будто мой пухан, твой кайфон. Все эти молодые инфеты учатся у папы. Я по ним ритмы делаю это на автомате. И даже в карантин у меня есть забитые даты. Могу не выступать, мне вообще нахуй это не надо. Меня все уважают, за деньги это не купишь. Нахуй ты меня хейтишь, твоя сука меня любит. Мое звучание запад, да я вдохновлялся югом. И у меня есть пистик, я нажму на его курок. Я нихуя не думаю, но выгляжу как укурок. Я если взял анализ, он думает, это чудо. И знает, что мой лоб не трогает химию, не вздумает. Теряет пацанов, кто-то из них уже умер. Алюзы, твоя ловка, земля ему будет пухом. А все эти бифы, дисы оставьте тупым сукам. Ты думаешь, что ты реальный пес, если ты нюхал. Я думаю, а зачем пиздюк несет хуйню-то? На засиль, бить на мне хером. Мастер-карт со мной, как фея. YAMI, в чем дело? Я свечусь весь, как астера. На засиль, бить на мне хером. Мастер-карт со мной, как фея. YAMI, в чем дело? Я свечусь весь, как астера. Вышел из дома, взял голем, а с собой просто так. Типа, если это микро мне дается, это просто так. Я не слушал, но слышал, что ты мой телек связал. Ты просто еле зал. Да, все тот же ебаный джак вылил воздух в бокал. Ты работал с этим полям, а я салют мой вокал. Залезал в следующий скрести выход. Да, смотри, таблеток 300 норм, остальные фейл. Это реально плохая сука, но ее крик фейл. Я даже не старался записал все это стрим. У меня один хуй, получилось полное мясо стрим. Да, вы в своем городе как трим. Да, малому того, как бы сказал пи. Твоим громко вот я прибавил кей. Когда полки видят меня, они такие дэй. Я хочу эти штрафы. Газую. В этой жизни я зациклен только на своих крафах. Чаще всего ты будешь слышать, как тебя шут нахуй. Даже с отрезанным языком я кручу тебя вафел.